окинув зал холодным взглядом, как пред таинственным обрядом, изящной поступью прошла, покуда визави нашла. Он вызов принял, шаг навстречу. Запомнится им этот вечер. Поклон, ответ. Под скрипки звуки соединяются их руки. Она к нему чуть подалась. И так охота началась. Но кто охотник, а кто зверь, не разобрать уже теперь. Движения вкрадчивы, протяжны, высокопарны и вальяжны. Пожару непременно быть. Огонь в глазах уж не сокрыть. Она назад, он вслед за нею, хватает за руку сильнее. В нем закипает пыл вулкана. Лишь волосы смахнув жеманно, она, игриво, с упоением, его приводит к исступлению. Раскатом грянул вдруг рояль, забыта начисто мораль. Объятий градус нарастает, как лед в огне она растает. Все ж непокорность победит, ударом вольность запретит. И вновь в софитов ярком свете плетут восьмерки на паркете. То поединок или любовь, им танго будоражит кровь. Нет в мире больше никого, кроме нее, кроме него. Лишь музыки и иссякшие звуки станут причиной их разлука.